Отвез я им, короче, машинку, а ребро, кстати, подошло. Оно немножко отличалось, но оно четко подошло. Я был рад. Я пока нашел их адрес, я проклял все. Просто один дом этой улицы находится там, второй дом находится по порядку, блядь, где-то в другой стороне километра полтора от того места. И вот так вот все дома разбросаны просто в таком расположении, блядь. Я там катался минут 20, наверное. Ему звоню, а там, блядь, даже зона недосягаемости, я не знаю, у него там с мобильной связью. Ну, короче, жесть. Ну, довез, нормально. Ладно, то все фигня. Абы стирала, абы все было хорошо.